Итак, в чашу миксера отправляю 5 яиц. Сюда же 120 грамм сахара и щепотку соли. Яично-сахарную массу отправляю взбиваться до увеличения массы 5-6 раз, а также ее просветления. Пока яично-сахарная масса взбивалась, займусь приготовлением желейной прослойки. Для этого мне понадобилась замороженная вишня. Разморозила и рассоединила вишню от косточки. И вот в косточке у меня остается еще небольшое количество сока, поэтому, чтобы его по максимуму сохранить, я использую 100 мл воды, которой, собственно, и промываю эти косточки, тем самым более насыщиваю цвет и вот весь сок вкусненький отправляю к вишне. Ну, еще раз так сделаю. В общем, приблизительно 100-110 мл воды добавляю уже в саму мякоть вишни. Теперь все это дело отправляю на огонь и даю полностью закипеть. Так, вишня полностью закипела. И теперь я сюда добавляю 8-10 грамм быстрорастворимого желатина. Этот желатин можно было бы изначально растворить в тех 100 мл воды, которыми мы промывали косточку. Ну, собственно, сегодня я сделала так. Сейчас все это дело промешиваю, оставляю приблизительно на 5-10 минут, пускай постоит, желатин хорошо разойдется, и тогда уже пробью все блендером до однородной консистенции. Хотя можно оставить и так, тоже получается довольно-таки вкусно и красиво в разрезе торта. Как видите, яично-сахарная масса увеличилась в объеме и просветлела. Сейчас во время взбивания добавляю соду, которую обязательно гашу уксусом. У меня пол чайной ложечки, этого вполне достаточно. И сюда же вливаю тонкой струйкой 50 мл растительного масла без запаха. Все это дело взбиваю еще 10-15 оборотов венчиком и отставляю в сторону. Итак, яично-сахарная масса у меня полностью увеличена. Сюда добавлено растительное масло, остается добавить муку и краситель. Здесь у меня 170 грамм муки, которую я добавляю сразу. И сюда же вливаю пищевой краситель. В данном случае у меня сегодня бордовый. Это топ-декор. Такой вот он по цвету. Он такой вот бордовый, но, можно сказать, насыщенно красный, но в выпекании он придает такой красивый, насыщенно яркий цвет. Итак, сюда я добавлю приблизительно пол столовой ложки красителя, этого вполне достаточно, но хочу сказать, что раньше я пользовалась фирмой Maricolor, красный цвет тоже очень хорошо, насыщенно дает цвет, поэтому вот эти вот два вида красителя, топ-декор бордовый и красный Maricolor, вот я бы советовала использовать в выпекании такого коржа. Но опять-таки за другие красители не могу ничего сказать. Ну и сейчас очень аккуратно, нежными движениями вымешиваю тесто, при этом максимально стараюсь сохранить пышность теста. Ну вот уже очень хорошо видно, как тесто такое вот становится хорошо окрашенное и довольно-таки насыщенное. Согласитесь, что здесь не такое большое количество пищевого красителя, но тем не менее цвет очень-очень такой красивый и насыщенный. И поверьте, я уже проверила неоднократно. Хочу сказать, что и коржи получаются очень красивые, насыщенные, и по вкусу не чувствуется там абсолютно пищевой краситель. Это для тех, кто очень уж боится добавлять красители в коржи. Хотя я тоже не особый любитель этого дела, но тем не менее, раз такой вот вариант приготовления тортов есть в кондитерке, поэтому почему бы не использовать в своих кулинарных шедеврах. Ну вот, видите,
тесто у меня очень-очень нежное, сохраняется пышность, при этом полностью хорошо, качественно вымешиваю муку, чтобы не было маленьких комочков. И будем отправлять выпекаться. Ну вот таким должно получиться тесто. Посмотрите, оно полностью готово, при этом максимально сохранило свою пышность. Вот таким образом тесто поместила в разъемное кольцо, в котором буду выпекать, диаметр его 20 сантиметров. Донышко застелила фольгой пищевой и поставила в такую толстостенную сковороду. У меня она старенькая, специально для выпекания. И также выпекаю в духовке. У меня нижний тен, разогретая до 180-190 градусов, приблизительно 35-40 минут. Буду смотреть по готовности, но вы смотрите индивидуально. И еще под дно этого коржа я подставила блюдце с водой. Но опять-таки это все индивидуально, потому что у каждого из нас духовка разная. В общем, отправляю выпекаться, через 35-40 минут встретимся снова. Но для вас, как всегда, это время пролетит совершенно незаметно. Ну а пока корж выпекается, займусь желейной прослойкой, которая за это время уже остыла, желатин полностью разошелся, и я говорила, что в дальнейшем пробью блендером. Но вот как мне сейчас кажется, очень красиво смотрятся ягодки, поэтому оставлю так. Все это дело я высыпаю в тарелочку, и у меня общая площадь вот этой вот желейной прослойки будет 15 сантиметров. То есть очень идеально и хорошо подходит под мой корж. Если корж диаметром 20 сантиметров, прослоечка 15, в общем, в запасе остается приблизительно 2,5 сантиметра. Это очень хорошо, поэтому вот таким образом поместила в тарелочку. И сейчас отправляю в холодильник. Пускай все это дело застывает, приобретает студенистую основу. Ну а потом уже отправлю в морозилку для того, чтобы полностью застыло желе. Собственно, и такая вот прослоечка у меня получится. Вот на 15 минут отправила желе в холодильник, и посмотрите, как оно уже практически застыло. Сейчас отправляю его в морозилку приблизительно на 2-3 часа, для того, чтобы оно очень хорошо застыло. Тем самым немножечко промерзнет, его будет удобно доставать из тарелочки и перемещать внутреннее наполнение торта. Спустя 35 минут корж полностью готов. Готовность проверяю шпажкой, она обязательно должна быть сухой. Теперь даю коржу полностью остыть, и только после этого буду доставать из разъемного кольца. Ну что ж, друзья, таким получился мой бисквит. Он очень-очень нежный, воздушный, пористый, вкусный и, конечно же, красивенный на цвет. Значит, сейчас я, видели, сняла верхушечку и низ торта. Это для того, чтобы в дальнейшем в разрезе торт был максимально красивый, потому что под воздействием температуры цвет, конечно, вот вверху искажается, и ну и внизу тоже. Здесь остается на боковой стороне небольшое количество, ну, собственно, я думаю, что это не так уж и страшно. Поэтому отлаживаю в сторону бисквит и перехожу к крему. Ну, для этого мне понадобится быстро растворимый желатин. 10 грамм я уже отвесила, высыпала в стакан и буду заливать 125 миллилитрами воды. Сейчас заливаю, все хорошо промешиваю и отставляю, пускай немножечко желатин разбухнет, ну а потом отправлю в микроволновку для того, чтобы он полностью разошелся. Ну и вот так вот отставлю в сторону. И дальше мне понадобится 33% сливки, сахарная пудра и
сливочный сыр, который я готовлю в домашних условиях. Полное видео о его приготовлении есть на моем канале. Ссылочку оставлю внизу под видео. Или же сейчас можете видеть в правом верхнем углу вашего экрана. Переходите, смотрите. Очень вкусный вариант этого сыра. Значит, в чашу миксера я уже насыпала сахарную пудру, точнее взвесила. Здесь у меня 125 грамм, но сахарная пудра здесь дело вкуса. То есть можно чуть больше, чуть меньше, сами регулируйте. Сюда добавляю сейчас 400 мл 33% сливок и сразу же высыпаю сливочный сыр. Все взбиваю миксером до однородной консистенции, точнее, ну да, миксером, правильно. Вот чтобы масса наша увеличилась и стала такой довольно-таки плотной, кремообразной. И учитывайте этот вариант, что сливки должны быть обязательно холодные. Немножечко больше, но ничего страшного. У меня получилось 430 грамм. Сюда же высыпаю 250 мл сливочного сыра. Ну и вот буквально какая-то одна минутка, и с помощью планетарного миксера у меня получился довольно-таки стойкий крем. Посмотрите, довольно-таки неплохо он держит форму. Больше я взбивать не буду, и вам советую постоянно стоять над этим кремом, пока он взбивается. Я еще раз повторюсь, у меня не прошло даже и 1 минуты. Все произошло очень быстро. Когда я взбиваю ручным миксером, то это занимает приблизительно 2-3 минуты. А вот планетарным, посмотрите, все на ваших глазах произошло очень быстро и качественно. Поэтому сейчас я оставляю этот крем, а сама займусь желатином. Еще раз покажу вам этот крем. Мне кажется, здесь лучшее освещение. Посмотрите, какой он довольно-таки стойкий. Ну, не скажу прям, что прям идеально, но тем не менее держит он неплохо форму. Так вот, я все-таки этот крем буду немножечко стабилизировать желатином, потому что у меня очень часто торты идут на заказ, где есть верхнее оформление. И для того, чтобы начинка держала хорошо форму, все-таки надо стабилизировать. Но если вот украшать торт, как в сегодняшнем варианте, можно этого и не делать. Можно вот просто сразу брать и использовать этот крем. Он тоже отстоится, будет небольшой слой его, приблизительно в 1-1,5 сантиметра, и он будет хорошо держать форму. Но опять-таки это если просто чередовать коржи крем и посыпать сверху крошкой. Если же украшаем сверху, наносим декор, который имеет свой вес, обязательно стабилизируйте немного желатина. Значит, желатин у меня постоял, он уже разбух. Сейчас я отправлю его в микроволновку, пускай немножечко разойдется, ну, точнее вот доведу его до горячего состояния, но ни в коем случае не довожу до закипания, иначе исчезнет вот эти все свойства желатина. Поэтому растворяю и ввожу в крем. Желатин полностью растворился. Смотрите, он стал прозрачным. И сюда высыпаю ванилин. У меня 2 грамма, он не горький, поэтому высыпаю весь. Высыпаю его в теплый желатин. Хорошо все размешиваю. И вот как раз соединение ванилина с теплой основой дает такой очень-очень приятный аромат. Поэтому учитывайте этот факт, если вы не знали. Потому что если добавить ванилин просто в холодный крем, он не будет таким ароматным, вот весь крем. А если добавить в теплое, тогда вот сразу все хорошо слышно. Так, сейчас добавляю несколько ложек крема. Это для того, чтобы выровнять температуру между кремом и желатином. И чтобы все равномерно соединилось. Перемешиваю хорошо и аккуратно тоненькой струйкой буду вводить в крем и перемешивать лопаткой. Конечно, крем немножечко станет пожиже, но ничего страшного. Во время отстаивания, остывания он станет стабильным и будет очень хорошо держать форму. Еще немножко добавлю, чтобы максимально охладить желатин. Я думаю, этого вполне достаточно. И теперь аккуратненько буду соединять 2 основы.
вот, скажем, не такой уже и тонкой струйкой я ввела желатин, но тем не менее, посмотрите, крем прекрасно держит форму, он абсолютно не упал, он такой же воздушный, нежный. Сейчас перемешаю, его можно перемешать с помощью миксера, ну, я это делаю лопаткой. Он очень похож на такой какой-то суфлейный крем. Но опять-таки повторюсь, я стабилизирую только для того, чтобы он более плотно держался внутри торта в дальнейшем при оформлении декора. Но сегодня у меня его не будет, но тем не менее я знаю, что многие девочки смотрят мои видео и применяют крема в моем исполнении. Поэтому вот я показываю так, как я делаю торты, именно те, которые украшаю. Ну вот смотрите, крем абсолютно не потерял форму, он такой же пышный, воздушный и очень-очень вкусный. Ну что же, у меня все готово для формирования торта, поэтому перехожу к этому этапу. Но немного хочу остановиться на желейной прослоечке. Значит, сегодня я вам показала, как делала желейную прослойку с целой вишней, но там оговаривала момент, что когда уже у меня вишня, соединенная с желатином, желатин разошелся, тогда я пробиваю блендером. Так вот, вот такое желе в результате должно получиться. Это у меня заготовочка, которая находилась заранее в морозилке. И вот сегодня у меня будет две прослоечки крема, поэтому в каждую из них я положу вишню. Ну, в одной будет измельченная, а в другой такая вот целенькая. Также крем, коржи и пропитка. Пропитку я делаю сегодня ванильную. Здесь у меня кипяченая охлажденная вода, ванилин, сахар и лимонная кислота. Я всегда делаю ее на глаз. Этот торт у нас для моей семьи, и я люблю очень сочные торты, поэтому приготовила приблизительно 300-350 мл пропитки. На самом деле это не так уж и много, проверено из практики. Значит, здесь приблизительно 120 грамм сахара, лимонная кислота по вкусу, чтобы пропитка не была приторно-сладкая, такая вот приятно сладкая с легкой кислинкой. Ну и, конечно же, ванилин. Ванилин я всегда добавляю в теплую пропиточку, точнее вот воду, которую использую сюда, потому что при соединении ванилина и тепла он открывает все свои ароматы. Поэтому, кто не знал, имейте в виду, тогда у вас получается, точнее будут получаться очень вкусные ароматные торты. Ну, в принципе, все. Перехожу к формированию. Дальше для формирования торта я буду использовать подложку, на которой, собственно, будет находиться торт. Если нет, то можно использовать обычное блюдо. Также разъемное кольцо, диаметр этого кольца от 30 сантиметров как раскрывается, так и сужается до 16 сантиметров. Очень удобный вариант, когда наполняем торты. В дальнейшем в результате боковая сторона торта всегда очень ровненькая, можно сказать идеальная. Ну и, конечно же, ацетатная пленочка, которая помогает в дальнейшем хорошо отсоединить кольцо от торта. Если ее нет, тогда используйте обычный файл, отрезайте кусочки и застилайте по бокам разъемного кольца. Сразу наношу довольно-таки приличное количество крема, приблизительно 3-4 столовые ложки. Мне так нравится всегда, я так делаю, показываю вам. Ну а вы уже учитывайте эти моменты, хотите делайте, хотите вот можете немножечко добавить крема. Делаю это для того, чтобы автоматически пропитывался нижний корж торта, и, конечно же, потом в дальнейшем крем присутствовал и из-под низу торта. Выкладываю первый корж и немножечко его пропитываю, совсем слегка, потому что вся влага, которая будет в торте, она опускается автоматически на низ, и он дополнительно будет пропитываться. Ну вот так у меня получилось установить пищевую пленочку, и еще вот здесь разъемное кольцо я фиксирую резиночкой, для того, чтобы оно в дальнейшем не расходилось. Но это все зависит, конечно, от фиксаторов, но у меня они довольно-таки слабенькие, надо ужимать здесь. В общем, пропитала торт, и дальше крем условно разделяю на две части, так как у меня будет две прослойки крема, поэтому небольшую часть крема переношу на торт и вот таким образом распределяю. Дальше у меня будет желейная прослоечка. Так, и теперь перехожу к желейной прослойке. Значит, смотрите, желейная прослойка, она довольно-таки плотненько держится, поэтому я использую нож. И вот таким образом начинаю подрезать с тарелочки. Снимается он довольно-таки легко, так что вот мне такой вариант нравится больше. Вот формирование таких прослоек, во-первых,
это все легко, быстро, нежели в разъемном кольце. И, собственно, отправили сначала в холодильник, она там застыла, ну а потом в морозилку. С разъемным кольцом довольно-таки проблематично, если, допустим, проблемы там с морозильной камерой, то есть места мало, еще что-то, но, в общем, в блюдце довольно-таки проще достать, точнее, вот отправить в морозилку и заморозить эту прослоечку. Смотрите, вот она снимается очень довольно-таки неплохо. Вот так аккуратненько подрезаю ножом, и все. И получается довольно-таки все быстро и легко. Все это я снимаю в реальном режиме, чтобы вам было понятно. Ну, вот уже она практически отсоединилась. Вот, посмотрите, какая получается прослоечка из фруктового желе. Ну и вот так вот, таким образом все хорошенечко придавливаю, чтобы полностью погрузилась наша прослоечка. И сверху еще немножко прикрываю кремом. Ну, немножко, это буквально там 2-3 миллиметра, этого вполне достаточно. Вот, наверное, даже побольше, чем 3 миллиметра. Ну, вот где-то так вот. И дальше у меня идет точно такое чередование: корж, пропитка, крем, прослоечка, снова крем и снова корж. Вот таким образом у меня получится вкусный, красивый тортик. Так, снова укладываю корж. И уже второй и третий коржи я пропитываю довольно-таки щедро. Ну, собственно, так как мне нравится, или же так, как хотят именинники, которые обращаются, чтобы сделала им торт. Ну что же, таким был процесс формирования этого торта. Сейчас закрываю верх пищевой пленкой и отправляю в холодильник минимум на 6 часов, для того, чтобы он пропитался, стабилизировался, ну и, конечно же, открыл все свои вкусовые качества. Поэтому я отправляю в холодильник, но для вас, как всегда, это время пролетит совершенно незаметно. Ну что же, прошла ночь, торт отстоялся, хорошо пропитался, и сейчас покажу вам, как он идеально держит форму. Собственно, как и все торты, которые я вам показываю, потому что очень часто мои видео начинаются именно с этого момента. И всегда я вам говорю: прошла ночь, торт отстоялся, перехожу к его оформлению. Посмотрите, какой он стабильный. И вот как раз с помощью такой вот пленочки очень удобно, хорошо снимать разъемное кольцо. Ну и вот он результат. Смотрите, какой стабильный торт. Очень-очень такой весь пропитанный, сочный. Ну а сейчас перехожу к его украшению. Собственно, сегодня у меня будет нехитрое. Покрываю сверху крем-ганашем и присыплю крошкой, та, которая осталась у меня с обрезков верха и низа торта. И потом уже покажу вам разрез